Всем привет! Как видите, решил новый костюмчик проверить в деле. Как раз погода восстановилась, то будет пчелок не так дискомфорт доставлять, когда буду к ним лезть. Даже и занадто тепло для 1 апреля. Сегодня градусов 15, но завтра еще больше передают. Уже вовсю весна. Когда из города возвращался, так на полях техника работает. Удобряют, сеют. На выходных за деревней овес посеяли. Сосед приезжал, тоже что-то сеял. Но я-то спешить пока не буду, погода довольно-таки обманчивая. Хотя читал, что тот же ячмень можно уже сеять, когда температура на глубине посева прогреется до градусов 5. Ну, сегодня-завтра-то она, может быть, и прогреется. А там снова похолодание передают, заморозки до -5, то зерно и не успеет проклюнуться. Ранняя посевная, может быть, еще оправдывается там, где объемы большие, и она растягивается надолго. Тогда с наступлением теплых деньков всходы будут более-менее равномерные. Ну, либо в тех регионах, где засушливые. И нужно успеть бросить зерно, пока еще влага в земле есть. Ну, а у меня-то снега было мало, влаги уже и не осталось, поэтому нужно подбирать такую погоду, чтобы под дождь посеяться. Да и по времени, я думаю, дня за 3-4 справлюсь. Только бы, чтобы техника не подвела. А вот пчелок смотреть уже пора. В прошлый раз, когда было потепление, я-то им только донья повытрясал. Внутрь гнезда не заглядывал, так сверху глянул, где кормов было маловато, то добавил. А так гнездо не сокращал, так как рано еще было. А сделай это до поры до времени, то можно им и медвежью услугу устроить. Комфортные условия создадутся в улье, и матка сеять раньше начнет. А вдруг весна затянется и холода будут долго. Выйдет расплод, и чем им заняться. Да еще и попробуй прокормить такую ораву. Ладно, еще старых пчел можно там канди прокормить или сиропом. Ну а и то они на сахаре довольно-таки нездоровые вырастают. А молодняку же нужен белковый корм. А то без него они вырастут совсем коленькие и не смогут долго и хорошо трудиться в сезон. А сколько у них впереди запасов было неизвестно, но у моих-то точно немного. А сейчас за эти теплые дни они себе хорошенько пыльцы натаскали. И в холода будет чем молодняк кормить. А там, глядишь, к концу апреля новое поколение выйдет и потеплеет, может быть, и сады зацветут, будет им чем заниматься. Ой, этим как раз и корм нужно добавлять. Уже облизывают пакеты. А в улье, как видите, достаточно сухо и нет особо плесени. Хоть и вентиляция полностью отсутствует в крыше. Лишь только вот местами есть такие посинения. Но это в таких ульях, где было свободное место. А где были полностью рамками заставлены, то там ситуация немного похуже на крайних рамках. Так как не было вот этой вот циркуляции за заставной, вот как здесь.
И за счет этого холодный воздух влажный опускался вниз и там уже конденсировал. Ну и из-за того еще, что крыша полностью сделана из пенополистирола, теплая. А это самая большая моя семья. И ситуация у нее на данный момент такая вот. Плохо видно. Вот здесь улочка наполовину, а здесь полностью заселено вот аж вот до сюда вот. Только вот на этих улочках тоже по чуть-чуть, а вот это вот две пустые. Настолько много пчелы. Ну вот, теперь к пчелкам можно будет недели 3 не заглядывать. У них будет достаточно комфортные условия, чтобы развиваться. Но только вот за этой семьей нужно будет пораньше присматривать. Потому что пчел у нее много, расплода много, сидят бездельничают. Если работа не появится, неоткуда взятка будет брать, то ненароком глядишь, начнут лыжи на вас строить и чемоданы собирать. Но нужно будет держать руку на пульсе и пораньше, наверное, гнездо расширять, чтобы хотя бы рамки были и мусор с них убирали, подготавливали. А вот с роями не такая обстановка и радужная. Кормов практически нету. Ну, только что сейчас немного пыльцы натаскали. Пчелы совсем мало. Про расплод и говорить нечего, там один-две где-нибудь. Ну, может сейчас, когда сократила гнезда, дал им канди, то матка начнет сеять, и семья начнет развиваться. Глядишь, там нектар начнет первый появляться, то, может быть, окрепчают и осенью наберут всех кормов. А вот покупкой комбинезона я очень доволен. Пока посмотрел всех пчел, ни одна не смогла залезть вовнутрь и ужались. Хотя некоторые из них довольно сильно были недовольны, что я их трогаю. Прошлый год, когда я их смотрел, там в одну только слезешь, штук 5-7 тебя ужалит, укусит, и особо не хочется к ним лезть. А сейчас можно будет и почаще заглядывать. Ну, только что, может, это сейчас, пока под низом одежды много, а они не смогли прокусить. А если в жару в трусах в него влезть, то может обстановка совсем и другая будет. Но это будем смотреть уже летом. А сейчас идти заниматься подготовкой к сезону. Таки стройный лес в озеро. И во. Во. Ходят по лотве. О. Вот такие вова. Ходят. Передние лапы, задние лапы. Сегодня совсем лето стало. Можно и в майке работать, загорать, солнышком наслаждаться. Настолько тепло стало. Вон и на сирене лист уже вовсю пускается. С косой решил пока повременить. Ходил на то поле, где в канун Нового года цельну поднимал, посмотрел. Но там уже можно и сеять. Я бы даже сказал, нужно. А по планам у меня там гречиха. Ее нужно сажать где-то в конце мая. И с такими вот погодными условиями, как сегодня,
то там до того времени уже и травой все зарастет. Поэтому решил пока там фацелию посеять. Ну, только не сегодня. Нужно дождаться подходящей погоды, чтобы под дождик посеять. Ну, а сегодня решил заняться мотоблоком. Хочу сделать себе адаптер, чтобы не бегать за ним, а уже сидеть и размышлять о насущем. И хочу сделать не такой, как у многих, что сзади кресло таскается. На таком мне будет адаптере неудобно работать, некомфортно. Руки у меня короткие, и при поворотах его заносит, и можно будет одной рукой управлять. А еще нажимать нужно силу определять. Чуть сильнее нажмешь, он резче повернется. А у меня здесь холмы, косогоры, овраги, то так и навернуться скоро можно. А хочу сделать такое, чтобы он сзади за мотоблоком все время ездил. Ну и еще к тому же универсальный, чтобы можно было не просто на нем кататься, а еще работать одновременно с фрезой, с плугом, с косой. Вот и конструирую понемногу. Если бы времени было побольше, то я бы снял бы все размеры, перенес в виртуальное пространство 3D, ну и там бы занимался моделированием. Можно рассчитать и нагрузки все, и в движении посмотреть, как оно будет. И переделывать легко. Затер, перерисовал. Ну а так приходится вживую. Ну только что не методом проб и ошибок, а по старинке, с помощью макета. Сначала создам из простых материалов. Посмотрю, как это все будет в движении. Ну а потом уже буду делать из металла. Да вот не знаю, получится ли. Когда ездил на металлоприемку, взял каких-то там запчастей. А вот про профиля, трубы, уголки для рамы забыл. Ну, есть у меня вон какой-то старый материал. Трубы попробую из них сделать. Ну, в любом случае, скорее всего, если не получится, придется в город ехать за болтами, крепежами, да и еще чего-то добирать. Ну, это еще так, полбеды. С металлом-то я раньше, можно сказать, и не работал. И сварных работ навыка такого нету. Помните, как телегу варил? Это был мой первый и единственный опыт. Ну вот и первые сложности. Детали нарезал в размер, зачистил, а сварить не получается. Даже прихватить электрод то залипает, то отваливается то, что он не проваривает. Даже и не знаю, что делать. По ходу дела все же в аппарате. Раньше думал, что может быть проблема в проводах. Были они какие-то старые, потрепанные. Так я заменил новые, поставил. Он даже электроды взял, новую пачку только открыл, а в результате работал же. Ну я же так просто не сдаюсь. Как говорится, буду тренироваться на кошках. О, Шаду сразу дёру дала. А это выражение такое, куда ты полетела?
Опять снежок пошел. Все, снова похолодало. Ну, а у меня в доме по-прежнему весна. Цветут мои цветочки. Коала собирается расцветать. Но этот я вам уже показывал. И этот вот зацвел. И вот в таком вот состоянии черенки винограда. Все почки проснулись. И уже пошли листики. Ну, только что радоваться рано, так как корешков практически не видно. Ну, а если они не появятся в ближайшее время, то тогда черенки ослабнут, не будет им хватать питания, и листики тоже завянут. А в таком состоянии голубика. Как видите, тоже на нескольких веточек почки проснулись. Но, как и говорил, радоваться рано. Здесь в лучшем случае корни появятся месяца через полтора. Ну а если нет, то все завянет. Плохая погода — дело не помеха. Это еще зимой было позволительно, если там нелетная погода, несколько дней дурака повалять. А сейчас каждая минута на счету. Он еще, помимо адаптера, надо косилку придумать, как прикрепить до этого мотоблока. Ну а потом уже ехать поля возделывать. Ну, есть у меня мыслишки на этот повод. Но это уже потом, всему свое время. На аппарат я зря грешил. Как говорится, дело было не в бобине, ну, либо другое крылатое выражение есть на эту тему. Плохому танцору и яйца мешают. Все же навык нельзя приобрести, читая литературу, смотря видео, либо тебе когда показывают, либо рассказывают, как это делать. Только когда уловишь вот эту самую суть, только тогда оно станет получаться. Это как езда на велосипеде, либо сноуборде, либо научиться плавать. Только как у тебя получилось один раз, то сразу все и понятно становится. А для этого нужно испробовать много различных комбинаций, чтобы найти ту правильную. То есть только через опыт. Ну, у меня стало получаться варить, когда начал использовать маленькие электродики. Так потом стал разрезать напополам, так рука намного жестче держится и удавалось ловить вот эту дугу. Ну, в итоге трубы сварил. О, как получилось. Вот я начал изначально проваривать уже до конца. Под конечный результат зачистил, чтобы сразу под покраску. Ну а потом подумал, что я это поспешил и зря так делаю. Мало ли размеры неправильные, так надо будет обрезать. Так оставил так. Так что можно сказать, что навык сварных работ приобретен. Он мотоблок сварен не намного лучше. Так что можно там разряд третий присваивать, или какой самый маленький. Хотя, с другой стороны, может быть это только так, видимость, а под нагрузкой возьмет все и отвалится. Ну а пока так на сопли прихватываю, чтобы только держалось. Скорее всего, по несколько раз переделывать придется, так как только же изобретаю и без каких-либо чертежей это делаю. Пока подгоню все размеры, ну а потом уже как соберу, протестирую, то тогда все и провару хорошенько. Ну и закрашу сразу, чтобы не ржавело. Адаптер будет у меня крепиться здесь, впереди, за осью.
В идеале бы, конечно, ее прямо на ось цеплять, чтобы непосредственно вся нагрузка шла на нее, и голова была независима. Но это подшипники тогда нужно ставить, мороки много. Хотя, с другой стороны, можно было бы сразу к ним тогда и тормозной диск прицепить, тормоза сделать. Хотя его и так можно прицепить, а суппорт куда-нибудь за крыло уже цеплять. Но это еще надо подумать.